Эти ботинки меня достали. Опять скрипят. Они у нас 4-й раз. Да в чем проблема-то вообще? Тут у нас целый ансамбль. Не очень-то и шьет. Не хочет угол проходить, и все. Специально ставлю правый каблук на левый, а левый на правый. Готово. Так, у нас очередное видео. С чего у нас принято начинать? Что мы будем делать? Нет, не с этого. С приветствия. Здравствуйте, дорогие друзья. У нас сегодня эти ботинки меня достали. Реально достали просто, потому что они у нас 4-й раз. Ботинки постоянного клиента. Мы еще когда были в первой локации мастерской, он принес, говорит, они скрипят, я не могу в них ходить. Ну, из опыта, думаю, хорошо, это просто между стелькой и полустелькой лежит супинатор, не проклеен, и, соответственно, играет, и появляется скрип. Берем, протягиваем, значит, укрепкой, чтобы прижать супинатор. Все, не должно скрипеть. Ну, в общем, я их как только не трогал, не скрипят. Все нормально, все в порядке. Но они не скрипели до этого в руках. Отдаем. Скрип. Ладно, возвращается. Причем мы первый раз, когда сделали, они были чумазенькие, грязненькие. Мы их подновили, все это в подарок клиенту, потому что старались, как говорится, понравиться, чтобы было все хорошо, чтобы люди понимали, что такое классный сервис, когда получают фулл обслуживание. Ну, в общем, все вот это вот. Ох, дальше нас ждало еще одно разочарование, потому что они вернулись и по-прежнему скрипят. Все, вынул, поднял, вернее, стельку, или не поднимал стельку. В общем, короче говоря, заложил супинатор нормальный вовнутрь. Заложил нормальный супинатор, опять все это новой полустелькой, протянули. Ну все, скрипеть больше нечему, так полагал я. И снова звонок от клиента, и снова они скрипят. Мы такие... Крайнее видео, которое с участием этих же ботинок было, это полностью, значит, сняли подошву. Все это проклеили, посадили на место, прошили по новой и отдали. Все вроде нормально. Опять скрипят. И, в общем, вот они... которые в 4-й раз уже, по-моему, вернулись к нам. И сейчас у меня идея какая? Разобрать их уже полностью, совершенно безжалостно. И поменять подошву. Потому что что-то мне так кажется, что проблема именно в этом. Ну что, смотрим внимательно, как это будет. Так, поехали. Поднимем стелечку. Вот старательно наша укрепочка в виде. Старательно наша укрепка в виде этих шурупов. Это гораздо круче, чем гвозди. Просто поверьте из опыта. Все те, кто говорят, что шурупы, поверьте, протягивает это гораздо лучше. Просто потому, что гвозди в жизни так не протянут. Это раз. А про то, что они ржавеют, шурупы, ну представьте, как ржавеют гвозди там. Так, здесь все. У меня есть подозрение, что весь скрип происходит не от супинатора, который мы туда вот в результате заложили новый и протянули по новой. Скрип идет не отсюда. Это прям я абсолютно уверен, потому что в прошлый раз мы их уже разбирали, не расклеивали, а снимали каблук. Так, ладно, давайте сейчас снимем каблук
посмотрим, на что это похоже. Мне прям совсем не хочется разбирать их прямо в дробога. Но дело в том, что уже пробовали, не получилось. И скрип сидит где-то на сгибах. Из того, что я слышал от клиента, вернее не от клиента, а от обуви, которая вот что-то мне подсказывает, что вот проблема где-то вот в этом месте. Так, или выдернуть руками. Сейчас подумаем. Может, правда проще выдернуть руками нитки. Не помню, где я заканчивал. Давайте здесь, по крайней мере, видно. Не устану повторять. Резать новую обувь не имеет никакого смысла. Вот сейчас на новой обуви вот этот косяк никогда не выяснить. Почему он возник, что вдруг такое случилось. Что они скрипят. Необычно, у меня, честно говоря, первый раз такое. Вот я уже сколько с ними маюсь, с этой парой. В чем прикол, я пока не понял. Как это такое могло быть, что вот они взяли и скрипеть начали. Хотя у меня есть подозрение, что это скрипит как раз между подошвой и промежуточной подошвой. Что там может быть, не знаю. Но может быть просто клей отстает. Хотя вот, расслоений по этому месту я не вижу. А раз расслоений нет, то тоже у меня как бы вызывает это все определенное сомнение. В общем, сейчас я выдергаю, а потом подключимся на следующем этапе. Разобрали, передергали всю нитку. Так, сейчас посмотрим, может быть, где-то есть что. О, прекрасно. Отстает. В принципе, вполне себе норм держится. Слушайте, я не знаю, что тут может скрипеть. Вроде бы все нормально, все в порядке. Но мы в прошлый раз ее так не перебирали. Насколько я помню, мы отклеили саму подошву. Вот эту. Или не отклеивали. Или мы снутри все перебирали. Надо пересмотреть собственный ролик, короче. Потому что здесь тоже ничего не разбиралось. Не-не-не-не. Точно ничего не разбиралось. Сделано было по-другому. И что тут скрипело? У меня вот про что вопрос. Что тут скрипело? Если только вот эти части терлись друг об дружку, потому что не было приклеено, потому что здесь она легко отстает, она по краю приклеена, а здесь нет. И у меня было впечатление, что если бы вот здесь было не приклеено, то получается ерзает кожа об резину и может быть тоже скрип раздавался. Ну что-то я прям не знаю. Я опять в каком-то шоке. Я-то думал, что я переберу подошву и на этом все. А так что-то не очень получается. Ну, в школе залезли, надо колбасить их до конца. Вот опять перебирать полностью подошву заради вот этого, что-то, ну, в смысле, новую, я не вижу надобности. Я точно такой же чепрак поставлю, точно такой же ранг поставлю. Здесь все это есть, и оно как бы держится нормально. Единственное, что мне здесь не нравится, это то, что, ну, допустим, простилки нет, но вот тут, видите,
пробки кусок какой-то положили, может быть оно и скрипело. Сейчас все это вычистить, подклеить все на место, зачистить, промазать и собрать заново. Ну, как бы вот у меня такие мысли. Я не знаю, что тут еще может скрипеть. Вот просто не знаю. От того, что новый ран сюда прибабахать, ну, не знаю, тут смысл какой. Просто затраты лишние. Нигде не расклеивается, нигде не расслаивается. Все было приклеено. Но свет погас. Батарейка села на светильнике. Либо. Не знаю, у меня претензии все равно к этой подошве. Во-первых, она жесткая достаточно. Мне что-то кажется, вот она виновна в том, что ну, вроде приклеено все было. Ладно, короче. Шарашим переделку полную. Это тоже все сменим, заменим. Либо так оставим каблук, но обточим по форме. Но этот самый подошву я сменю на более мягкую, на более легкую. Он тяжелый, они легче получится. Как говорится, ладно. Клиент уже который раз входит недовольный. Не то что недовольный, а не закрытый решением проблемы. Попробуем решить ее таким образом. Все, ладно, давайте разбираем все вот это, зачищаем и клеим. Рашпиль советский еще классный, колючий, прям чистит очень хорошо. Ерошка, шажошка. Так, хорошо. У нас тут вот эти вот все отставания сейчас надо будет подклеить, чтобы было все надежно. Так что берем кисточку, мажем, сушим, ну а потом остальное покажем. Тут еще и вот это все хозяйство надо подклеить. Все то, что разодрал, пытаясь понять, да в чем проблема-то вообще. Как вообще такое может быть, что... Вот, кстати, здесь вот супинатора-то и не было. Слова вообще не было. Я поставил, только скрип от этого не пропал. В общем, сейчас все по новой будем делать. Пока разбирал, все разодрал. В надежде выяснить, что ж там такое-то. Че? Я думаю, справимся с задачей. После этой переборки должно быть все хорошо. Ну, если заскрипит. Ну, я не знаю, что тогда делать с этой парой. Уже прибить готов. Прикольно, конечно. Случай, который войдет прям в историю мастерской. Я такого не помню вообще ни разу, чтобы происходило. Я помню, когда нам Крокет Джонс принесли на замену подошвы. Это первая была замена подошвы, которую мы взяли ранто-прошивным методом.
Вот и там, когда делал, тоже вроде бы подошва-то хорошая, зачем менять-то? Ну, человек так говорит, она скрипит. Ну и вот там скрип прошел после полной замены. Перестала она его раздражать. Так что, может быть, и здесь все так получится. Вот чем они отличаются, по большому счету? Ну, скажете, да, размером. Это же 46-47, а это 39-40. Ну, вот самые распространенные берем 41-42. Ну и что они из лиственницы? То есть они от этого хуже-то не становятся. Все ровно точно так же. Прекрасно выравнивает все заломы. Ну и, конечно, цена 1872 рубля. Как по мне, прям вообще огонь. Принципиально они отличаются ценой. Потому что вот это 1872, я вообще не понимаю, зачем такие цены делать. Вот написали бы 1900, и все бы дела. Но просто это лиственница, а это кедр. Кедр стоит, сейчас, секунду, сверимся. Я просто боюсь этих цен, потому что Опмега РФ, наши партнеры, прям выставляют такие цены. Да, 247 рублей на момент записи видео. Просто я в шоке. Не знаю, по-моему, это не то, что супер цена, а абсолютная супер цена. Вот растяжечки есть вот такие еще. Но это вот для домашнего пользования. Винтовая, вполне себе годная вещь. Но это уже для профессионалов. Такие серьезные. Они есть еще и с подогревом. В общем, оказывается, много чего интересного есть на сайте. Поэтому рекомендую полазить, посмотреть. И опять-таки, вот если с точки зрения хранения обуви, хотите, чтобы ваша обувь выглядела вот так, как вот эта пара, смотрите, она полностью выправлена как раз, пока за ней делался уход, она стояла на формодержателях. Никаких заломов, никаких изгибов не осталось в помине. Ну вот так обувь должна отдыхать от носки. На формодержателях, в шкафчике, прикрытая пыльничком или запихованная в пыльничке. Вот так надо хранить обувь. Поэтому по ссылочкам в описании переходим. Но опять-таки по нашему промокоду уже скидочку можно получить, поэтому говорите, что пришли от Заикина и получаете скидку. Здесь у них также есть средства для ухода. В общем, полезный, годный сайт. Компания от Мега РФ с новым сайтом красивым. Знакомимся и покупаем. Помимо всего прочего, если пролистнете ниже, вы видите много интересного. Там есть растяжки, ну, мало ли кому, такие. Для домашнего пользования вполне себе очень прикольные. Бежим по ссылочкам. Целый ансамбль. В силу того, что надо собрать. Что пока клей у нас прогревается. А мы пока запихнем полустельку с нашим цепинатом на место. Помимо того, что мы ее запихнем, мы еще проколотим, у нас надр на место встанет. В общем, я поставил на прогрев, попробовал, ну, везде здесь щелочка небольшая была между рантом и кожей. Чуть потянул, и вот оно уже пошло. Ну, в общем, походу придется переклеивать, поэтому вот это все отменяется. В общем, надо переклеить полностью раму, потому что он легко очень отстает. Это не потому, что он прогрелся или еще что-то, просто заметил щель. Ну, время все. Всему свое время. Ничего не щадит, поэтому отправляемся на переклейку ранта. Так, у нас попытка номер 2.
запустить прогрев подошвы, уже приклеены. Все, полностью переклеен рант. Сейчас мы все это забомбесим и заклеим. Хорош греть. И так уже все хорошо. Сейчас рант нагреется и опять отстанет. Это будет неправильно. Вот интересно. Практически полностью перебранная пара. Не практически, а полностью перебранная пара. Но если она и после этого заскрипит, тогда я сдамся. Я, честно, как бы это, я уже не знаю, что предположить по поводу этого скрипа, потому что он меня реально достал. Причем я его диагностировать на месте не могу. Единственное, я буду это делать опять в своей стилистике, как я это обычно делаю. То есть сейчас мы зачищаем вот эту вот кожу, прошиваем кожу, потом сверху клеим про эту, господи, подошву. Просто потому, что так они реально ремонтопригоднее. Сносилась подошва, ты без распарывания всех вот этих ниток, потом прошивания по новой, то есть не переплачивая за повторную вот эту работу, можешь опять поменять подошву. По-моему, это самое классное, то, что надо. Так, пошли на пресс. Не знаю, там видно, не видно. Зашибись. Кончился воздух. Пока туда-сюда мы второй приклеим. Не очень хотелось попадать на отделку торца подошвы, но ладно, что получилось, получилось. Конечно, тоже сэкономить, потому что уже вложено труда в эту пару уже столько, что караул какой-то, оно смысла уже не имеет. Но, как говорится, обещал клиенту довести до ума. Причем он мне предложил сумму там на 4500, типа в депозит, и бог с ним, пускай они, эти ботинки, умрут своей смертью так. Но для меня это вопрос был принципиальный. Как это так? Не могу вылечить какой-то скрип. Это неправильно, это не по-нашему. В общем, я закусился. Посмотрим, что из этого выйдет. Но я думаю, что... Ну как, уже тут просто больше нечему скрипеть. У меня же были предположения, что вот как раз вот скрипела вот эта штуковина. Видите, здесь нет клея, и, соответственно, она трется о кожу и начинает скрипеть. Вот у меня вот это вот основное предположение, откуда брался этот скрип. Но на всякий случай я уже перебрал их полностью. Ну вот так. Все, я думаю, сейчас мы пойдем прошьем их по кругу. Вот так бывает, что не очень-то и шьет. Не переносит там, допустим, еще что-то такое. Вот ты с ней воюешь. Причем необъяснимо, почему она начинает тормозить. Просто не прошагивает и все. Не хочет угол проходить и все. Чего тебе здесь не понравилось? Почему он тут скосил? Ведь тянул уже сюда. Чего там сейчас замельчила? Бог ее знает. Во что-то она там уперлась. Ей что-то не нравится. Во что? Хрен его знает.
в оконцовке вот она начинает так дурить, мельчить по шву. Все, хорош. Надоело. Ну вот так вот она иногда начинает не то чтобы капризничать, и то толщина не нравится нити, то переходы там какие-то внутри. Вот не так что-то пошло и все. Прогреваем подушки, будем сейчас клеить все. Прям активно будем все клеить. Это убираем. Это суды. Сейчас у нас задачка-то попасть именно в след. В принципе, по большому счету все равно обтачивать, пусть даже какие-то миллиметры. Так, первый готов, второй тоже сейчас будет готов. Ну что, прижимаем прессиком, и все у нас будет замечательно. Жмяк, дак, готово. Ну, пока это околотим как следует. Ну все, скрипуны, заканчиваем мы с вами. В принципе, практически все готово. Скрипуны, скрипунушечки. Готово. Так, ставим второй. Так, идем зачищать сейчас. О, все летает под каблук. А потом все это вместе обточим, и будет прям огонь вообще. Специально ставлю правый каблук на левый, а левый на правый, потому что снашивается уголок. Я его переворачиваю. Вот. Пускай теперь этот уголок снашивается. Сейчас представляю там хейтеры. Посмотрите, угробил очередную пару обуви. Не угробил, а сдал заказ. Так. Пошло не так. Давай выравнивайся. Сейчас каблуки будем прижимать. Ну, в принципе, это норм. Вот теперь все это обтачивается. Сейчас мы как затянем все это хозяйство. Где у нас тут наши шурупчики-то? Вот мы их сейчас вставили отверстие и бахнем.
Это больше для надежности, потому что, в принципе, достаточно неплохо и клей держит, но совместно с шурупами я верю, что будет гораздо круче. Так что протягиваем. После чего нам еще надо будет склеить стельки. Готово. На вклеивание стелек он у нас уходит. Сейчас еще второй затянем. И будет вообще огнище. Так, в чем мы болтаемся? Прекрасно. Смотрите, обточили. Все, заподлицо получилось. На этом, правда, небольшой есть косячок в формате того, что несостыковочка. Здесь, видите, немножко не вытачивается. А точить дальше тут уже ранта не останется. Ну, бывает, это все-таки не изготовление новой, попытка сохранить то, что есть, еще и не вкладываться в материалы. Решить вопрос, так сказать, максимально по бюджету. Ну, по большому счету, что? У нас осталось вклеить сюда стельки, вернее, полустельки. Вот. И с ремонтом, в принципе, закончено. Вот. Далее сейчас останется нанести финишный состав вот на эти места. И все. И будет все окей. И отполировать. Отряхнуть их от пыли. В общем-то, осталось совсем немного, и будет работа завершена. Смотрим, продолжаем. У нас практически финишная прямая. Легкая отделка. И все готово. Жижа. Бесцветная, восковая. Не то, что кисточку себе купить не могу. Вон бушными этими ватными палочками работаю. Представляете? Все плохо. Сейчас намазюкаем. Будет красота. Причем удивительно, почему-то темнеет. Прям на глазах. Что это такое? Я думал, светлее, честно говоря, будет. Ну, тоже неплохо. В принципе, почти как было. Здесь тоже все это. Здесь сейчас. А потом полируем, и все будет красиво. Там в составе как бы воск бесцветный такой. И он позволяет сделать эту финишную отделку, которая прям блестит, как не знаю что. Сейчас дадим высохнуть, потом нанесем второй слой, и будет хорошо. Ну, собственно, вот что у нас получилось после того, как высохло. Сейчас отполируем, увидите результат. Последний штрих у нас остался, это вклеить стельки. Вот эти вот полустелечки. Заклеить все это намертво. Я это уже с этими ботинками который раз делаю, особенно стельки клеить. Вот. Теперь у нас тут как раз вчерашний клей густоватенький остался. Для стелек прям ну, вообще самое то. Мажешь одну сторону, он густой, ложится хорошо. Все. Опускаем и разглаживаем. Пить. Поднимаем и делаем то же самое. Но у нас не надо ловить эту стельку, там с клеем двигать. Вот это вот все становится не обязательно. Просто засовываем туда кисточку
В принципе, можно и здесь тоже намазывать, конечно же. Крепче будет, как говорится, держаться. Особенно вот край стельки, обычно он съезжает постоянно. Поэтому давайте намажем. Как говорится, сделаем все как по максимуму. Ой, все. И вот теперь выкладываем окончательно. Готово. Вон у нас стелечка лежит. Все, многострадальные ботинки у нас закончены. Эх, красота.